Это проповедь, которая принадлежит только избранным. И я знал, что сегодня здесь будет избранный. Поэтому в этом новой фазе моей жизни я решил, чтобы эта проповедь была, чтобы новый этап, новая фаза моей жизни начиналась с этим новым словом. Новое слово, которое потом пойдет по всему миру. Новое слово, которое потом наполнит посольство Божие. Новое слово, которое потом изменит культуру церкви, посольства. И новое слово, которое изменит, может быть, культуру Царства Божьего на земле, пока Иисус не придет. Я планировал это слово говорить на апостольском. Но я решил все-таки здесь. Потому что мне показалось, что здесь будут именно дети дома. Именно сыновья. Поэтому, если кто-то уже поспешил и уехал, зря. Но прежде чем я начну говорить, я хочу сказать спасибо большое организаторам, комитету и, конечно, нашей очаровательной Виктории Владимировне за праздник, который она организовала в честь моей 45-летия. И спасибо всем служащий персонал, который здесь. И спасибо, конечно, пастору Боссе. Я знаю, что я вижу ваш почерк. И спасибо за весь комитет, за все, которые здесь. И спасибо за люди, которые истинные дети, которые присутствуют, вы и есть те, которые здесь. И я особенно благодарен вам. И вы, наверное, поймете, почему это слово избранное слово для избранных людей. Я увидел сегодня здесь пастора Владимира Русова, который только одному Богу известно, как он себя чувствует. Он вышел из больницы и приехал сюда. Это меня затронуло до глубины душ. Невероятное усилие он преодолел, чтобы здесь быть. И когда я вижу подобные вещи, очень до слез трогает жертвы людей из посольства Божьего. Поэтому я сначала хочу поблагодарить Господа, поэтому, Господь, мы благодарим. Я благодарю Тебя, Господь, за этот потрясающий праздник, за этот день, который Ты сотворил, на радость и веселье нам. Спасибо за честь и привилегию быть названным Твоим именем. Спасибо Тебе, Господь, за то, что когда Ты искал человека, чтобы остановить определенные слезы и определенные муки, Ты поехал далеко, Ты пошел далеко и остановился в селении, которое даже в карте собственного государства не обозначено. Я рос и ходил по этой деревне и долго задумывался о течении философии, которая преподавалась в университете, где говорилось, что христианство – это изобретение европейцев, чтобы порабощить Африку. И я думал об этом, и думал, моя мама верит в это христианство. Мы имеем церковь в этом селе. Но эти люди неграмотные, не знают, что это просто инструмент, что Бога особого нету. Даже если Он есть, Ему не до нас в Африке. Если бы Он есть, если бы Он был, Он бы задумался о нашем страдании здесь, о том, как я мучаюсь в этой селе. Он меня не знает. Либо его нет, либо он уснул, либо он беспомощный, либо он Бог, который пропал куда-то. Как это Бог может быть, чтобы забить о страданиях людей и моем частности? Я 3 раза в 13 лет хотел покончить с собой, потому что я думал, что Бога нет. Но именно этого мальчика, который так сомневался в тебе так сильно, именно его
Ty обозначил, ты видел, ты подчеркнул, ты избрал для великого освящения. Невероятная логика твоя, Господь. Дьявол хотел уничтожить это призвание, потому что ты знал об этом призвании до моего зачатия. Ты положил эту судьбу, когда я еще был в утробе матери. И в 13 лет уже была судьба. Когда трагедия в нашей семье наступила, уже была судьба. Когда мы жили хорошо до трагедии, уже была судьба. Ты уже предвидел этот день. Ты уже знал, что этот особенный ребенок, что он избран для великих священия. Когда у меня были сомнения и отрицания тебя, ты еще тогда избрал. Ты знал, что я избран тобой, что я родился для тебя, что ты меня упаковал на небе и прислал сюда для своей цели. А я думал о философии, а я думал о лжи, которые кормили наши молодежи в Африке. Что это выдумка, христианство это выдумка колонизаторов, чтобы порабощить Африку. Но теперь, поэтому я и не имею права обижаться на украинцев, которые думают теперь, что я уже посланник ЦРУ, чтобы порабощать Украину. Я был там, я думал так, я понимаю их. Спасибо тебе, Господь, что ты меня, когда я тебя даже не знал. Ты видел, когда я думал, что тебя нет. Ты слышал, когда я роптал. Ты хранил, когда я должен был умереть. Когда у меня не было отца и не было матери, ты дал мне маму. Когда я не должен был учиться, ты приложил дорогу и дал мне образование. Ты проложил дорогу и дал мне стипендию. И потом поместил меня в твоем призвании. Ты чудный Бог. Как прекрасный ты, как чудны твои дела. Ты бесподобный, ты уникальный, ты единственный, ты обожаемый, ты любимый, ты невероятный, ты бесподобный. Ты любовь моей жизни, ты сокровище мое, ты мой бриллиант, ты мое стремление, ты моя полнота, ты мой конец, ты моя начало, ты полнота моей жизни, ты моя крепость, ты мое все во всем. Ты полнота, наполняющая все для меня. Ты реальный сейчас, чем друга. Ты реальный для меня теперь, чем жене, с кем я живу. Я вижу тебя каждый день. Спасибо за эту честь и привилегию. Я люблю тебя. Я обожаю тебя. Я целую тебя, мой Христос, мой Отец. Спасибо за привилегию знать тебя как друга, как сына, как слуги, как раба. Спасибо тебе за эту привилегию. И спасибо за сыновей, которые ты поднял возле меня. И спасибо за то, что ты мне уже показал 300 лет вперед. Спасибо за то, что ты довел мне увидеть до пришествия Иисуса Христа, что то, что мы сейчас делаем, протянется до того времени. Спасибо, что я спешу навстречу тебе. 45 лет, я так спешу, я так хочу, чтобы эти годы побыстрее пошли, чтобы я мог с тобой встретиться, обняться с тобой, целовать твои раны, пригвозденные руки и ноги. Спасибо тебе, Господь, что мне кажется, что я родился, что мне было 19 вчера, а сегодня уже 45 лет. Значит, так же мгновенно пройдет, и я буду в вечности с тобой. Спасибо за эту привилегию. Небо ждет и манит меня.
I это день рождения напоминание о том месте, которое я больше всего люблю, о том Господе, которым я общаюсь каждый день, и о котором я больше всего мечтаю встретиться. Но до того времени ты мне дал колчан, наполненный сыновьями. И спасибо, что ты меня не оставляешь там, где я был вчера. Ты работаешь надо мной. Ты делаешь меня лучшим, чтобы мы могли еще большего плода принести для тебя. Слава тебе, Господь, во имя Иисуса Христа. И весь народ Божий скажет. Аминь. Я еще раз хочу сказать, что более важное слово, я не помню, когда я читал. Это не проповедь будет. Это будет послание. Но до того, как я это расскажу, я должен вам рассказать предусловие, причастие к этому событию, к этому откровению. Слава Богу, что Он работает над нами. И надо мной в том числе. Я хочу вам рассказать предусловие к этому слову. Слава Богу, что Он нас не оставляет такими, как мы есть. И Бог надо мной работает каждый день также. И недавно Бог так жестко донес до меня этот урок, который я хочу донести до вас, что я понял, что раз так жестко Бог его донес, это слово, то без этого слова наша скорость исполнения призвания не будет такая быстрая, как мы бы хотели. Но если мы примем это слово, если мы это слово сделаем плотью, то мы такой скоростью начнем исполнять наше призвание, что мы порадуем сердце Отца. Кто из вас заметил, что апостол Тов не проповедовал на годовщине на этот раз? За 2 месяца до годовщины он потерял сына. Ему было 35 лет. Молодой человек. Он решил пойти на второе высшее образование. И он уже заканчивал. В мае он должен защитить. А в марте, по-моему, или нет, в феврале, по-моему, умер. В январе умер. То есть, он просто пошел в гости, и сердце. 35 лет, спортсмен. Маркос. Но, несмотря на это, спустя 2 месяца апостол Тов решил приехать сюда к нам. И заехал в это время к пастору Руфусу. И когда он был у пастора Руфуса, он говорит, Бог ему сказал, вернись домой, потому что университет хотел организовать памятную поминку, да, поминки для сына. Университет, где он учился. И он должен там, как отец, как это, поминки для твоего сына, и тебя нет. И Бог ему говорит, вернись, и как раз ты отдохнешь. Но он говорил, пастор Сандей не поймет. Я должен почтить пастора Сандея. И церковь Пасторства Божия. И он все равно поехал, сюда приехал. Устали, он говорит, что потому что похороны и так далее, все люди, приходят, устали очень. Он говорит, я хотел отдохнуть. Но когда он сюда приехал, меня не было дома. Я на служении, я бегал туда-сюда. И наши люди, мои помощники, администраторы, посчитали, что он едет, потому что он ехал без жены. Они же не знают, почему жена не приехала, потому что жена не могла, женщина. Они видели, что он без жены приехал. И что вы думаете, решили, что,
раз у нас много гостей, давайте, это как раз хорошо для нас. Мы сэкономим и поставим его на втором этаже маленькой гостинкой вместо того апартамента, который мы всегда ему даем. И когда он приехал, он должен послужить и уехать и пропустить похороны. Но он устал тоже очень отдохнуть. И когда его привели в комнату, и он увидел, что его не поместили там, где он обычно живет, и что в какой-то гостинке маленькой поставили его, он понял. Он говорит, я не понимаю, недоразумение, что происходит. Неужели потому, что я не послушался Богу, чтобы поехать домой? И он расценил в этом, что это не только то, что он не послушался, что вот здесь это пастор Сандей и его люди допускают то, что называется на английском dishonor, непочтение, допускали непочтение к нему, как к духовному отцу. И он решил со мной поговорить об этом и говорит, слушай, это для него подтверждение, что ему надо ехать обратно. Потому как раз он попадет на похороны, на поминки, и как раз он сможет отдохнуть. Но он решил мне говорить об этом, что он почувствовал. То есть как сын, и мне рассказывал. Но он как раз у него в соседе, в квартире, он был не один, другой американец был с ним. И тот американец стал возмущаться очень сильно. И позвал моих помощников и говорит, куда вы поместили пастора апостола? Апостол сам не возмущался, он такой, благородный очень. Но вот этот американец второй очень сильно стал возмущаться. И начал говорить о том, что вы не посчитаете, допускаете непочтение, но к старшему человеку, во-первых, потом духовный отец, а ты говоришь, а в чем непочтение? Отдельная комната, только сосед другим человеком, только потому что сэкономит, он же наш отец, значит он должен понять. Что обычно у нас так принято. Если наш отец, если близкие, гости другие, они первый раз, их надо принимать на уровне. А раз он наш отец, он как раз должен понять и покрыть нас. То это была логика, как мне объяснили. И я пришел, я услышал об этой ситуации, я пришел извиниться перед ним. И он посадил меня, а я стал на колени, чтобы просить прощения. И я попросил девушек тоже стать со мной на колени, чтобы просили прощения. А он говорит, в принципе, не об этом. Но он говорит, давайте я объясню вам, что такое почет. Но на английском это как слово «честь» переводится. Удостоен честью, мы говорим так. Но вот на русском нету такого очень сильного слова. Вот это слово «хана» или «честь». Это не просто почтение, как уважать, посчитать. Это не просто почтение. Это как военные честь дают. Вот это такое слово. То есть такое слово на английском, как понятие, что надо чествовать людей. Во время дворянского у нас тоже были, когда люди ходили вот так, когда чествовали, когда навек родителям оказывали честь. Как? Благоговели, трепетали и благоговели. Да. Вот на английском это значит уважать, посчитать, благоговеть и трепетать. Это все в одном слове честь. Очень сильное слово. В одном этом слове. Но у нас в культуре этого, нам это странно. И, он стал мне, я думал, я всегда вообще-то человек чести. Все, кто меня знает, я всегда уважаю людей. И я всегда ищу способ, как уважать. Но я никого не поставил на пьедестал, кроме жены. Жены, апостолов, да, но я не понимал такого уровня, то откровение, которое я получил в этот день. Он мне так объяснял, он не в обиде, ничего, он простил, он все это, он даже дал нам определенные суммы денег, и он говорит, я должен ехать, потому что Бог сказал, не потому что это что случилось, а я ему говорил, то, что вы не уехали, это ради этого откровения. То, что это случилось, не девушки допускали эту проблему, это я допустил, это мой
это мой пробел. Я говорю, пастор Сандей, весь мир говорит пастор Сандей, весь мир, я много действительно знаю. Но вот это слово Хана, я никогда не понимал его так, как он говорит. Мое понимание было на уровне почтения и уважения. Все. Но вот так. А я, в сравнении с вами, я еще герой вообще-то. В сравнении с русскими и с украинскими, мы вообще это не знаем, что это значит. И кто из вас знает меня, то знает, что я стараюсь посчитать людей. Но мое понимание это никто, ничего сравнения. Во-первых, ты допустил этот грех. Но непочтение, беспочтение. В чем? Если ты знаешь, что есть определенные люди в твоей жизни, которые ты должен всегда почтить. Это твоих родителей, это сам Бог заповедал. И на английском это слово, которое там использовано, не слово просто посчитать отца и мать. На английском это слово «хана», а это значит посчитать с благоговением и трепетом, страхом и благоговением. Это то же самое слово, которое используется в отношении к самому Богу. Благоговеть и трепетить перед Богом. Honor God. Благоговеть, трепетить страхом перед Богом. А у меня не было такого отношения к апостолу Тов. У меня никому вообще такого отношения не было. Моя жена чуть-чуть, но никому вот так. А он говорит, родители, духовные и физические, только такое отношение должно быть. Он говорит, считай. Я считаю, я понимаю, что в голове, в разуме, что написано. Но у меня потом стал кризис. Я сидел с ним от 10 вечера до 3:30 утра. Не только я, и мы говорили об этом, потому что я понимал слово, то, что он говорил, но мое понимание остановилось на... Я не понимаю, как это выражается. Хорошо, я понял, но как это выражается. И я начал ему... стал на колени, я стал на колени все это время. И прошу у него, покажите мне, я хочу учиться, я хочу понять, о чем речь идет. Что, как нужно было бы делать. И он стал мне такие практические вещи говорить. И я говорю, Боже мой, как вы меня терпели все 15 лет, все 18 лет. Я говорю, как вы меня терпели? Он говорит, если я, апостол Тов, должен, если мои родители, физические или духовные, если ты хочешь научиться почтить, если твой духовный родители или лидер, только это отношение имеет отношение только к твоим духовным родителям, царям, вот таким, который, как написано. И потому что это слово используется в отношении царям, родителям, Богу и жене. Вот 1 Петра 3, 1:7 тоже это слово. Почтить жены как наследницу благодатной жизни. Именно это то же самое слово. Жена, родители, царя, Богу. А потом где-то еще написано это же слово в отношении друг друга. Но вот это основные вещи, это люди, которые... И, короче, он говорит, ты не понимаете. Я говорю, я не понимаю. Как это выражается? Он говорит, во-первых, ты должен сам поехать в аэропорт. Потому что это не потому что некому поехать. Вы уловили? Это почет, это честь. Это, если твой лидер или пастор, отец, приезжает, ты должен. То есть я говорю, а я думал, как я думал. Вы знаете, кто прошел ретрит у меня, знаешь, как я думал. Эффективности, результативности, экономии времени, дублирование дела, дела одновременно. То есть я всегда никогда не делал то, что другие могут делать. Порушать, делегирование и так далее. А он говорит, да, но ты живешь только системой. Получается, без Божьего система должна быть в разрезе Божьих принципов, Божьей ценностей. И если Бог говорит в отношении почти родителей, чтобы долго жить на земле,
у тебя все твои системы должны быть под это. Ты не должен спорить, никто не может. Я говорю, Боже мой, Бог меня терпел 18 лет. Такой долго терпеливый Бог. Я раньше сам ездил встречать апостолатов вот так. Но когда у меня уже есть администраторы, офисы, это самое, я думал, зачем? Нет смысла, я могу в это время проповедовать. Это во-первых, это первый пример. Второй, он говорит, когда родители или отец, или человек, который, или царь, любой царь, заходит, твой родители, непосредственно, твой отец, или родители, отец, честь требует от тебя, чтобы стать. Ну, не потому что ему надо, ему не надо, просто стать, поприветствовать, дать честь. Я говорю, я понимаю это, что люди делают иногда это. Я тоже видел, что люди иногда это делают. Но я просто думал, это просто воспитанность. Ну, это хорошая манера. Я говорю, нет, это не просто хорошая. А потом, когда он говорит по аэропорту, я говорю, что я понимаю, что это протокол такой требует. Он говорит, видите, у тебя проблема. Протокол, ты это называешь протокол, как положено протокол. Он говорит, я сейчас не говорю о протоколе. Я говорю, протокол это не от сердца идет. Протокол это форма. А я сейчас говорю о содержании. Он говорит, нет. Я сейчас говорю об отношении сердца. Я говорю о благоговении. Благоговение не есть протокол, говорит. Протокол не засунешь. Да, про благоговение протокол не засунешь. Это протокол это уже последствия, говорит. То есть благоговение и трепетание это не есть протокол. Это то, как отношения наши должны быть к Богу. А у меня это есть к Богу. Но не до такой степени. Где Андрей Степанович? Ушел? Ушел, да? Зря. Ему и жена ушла, да? Зря. Потому что вот у него, я это видел, но я подумал, что это просто у него, маленькие сдвиги там маленькие. То есть, у всех нас есть свои сдвиги. Потому что у него это есть благоговение такое. Да, потому что он военный и так далее. В отношении ко мне, но в отношении к Богу тоже. Он говорит, если ты не умеешь посчитать, то же самое, если ты не умеешь Бога любить, человека любить, которого ты видишь, ты Бога не можешь любить, которого ты не видишь. И если у тебя нет подсчета, а я молюсь, я делаю уединение, я получаю результат, но Бог терпел. И говорит, если ты не умеешь, действительно, вот людей, которые ты должен посчитать, вот так, именно понимание, это честь, ты не сможешь Бога достойно посчитать. Первый, кого я вспомнил, это Андрей Степанович, потому что это правда. Андрей Степанович дома у себя не читает Библию, стоя как мы. Он на колени читает Библию. Он на колени молится перед Богом. Вот это действительно благоговение. Я думаю, что это передо мной он, он очень аккуратно, он по-другому ведет себя. Я думал, это так. Хотя я видел, что это честь какой-то есть, благородство какое-то в этом есть. Но я не понимаю, что это есть понимание, которое у меня нет было. Посольство Божье, у кого я видел это честь, это почет, благоговение такое. Конечно, у Потапаева, да, ко мне, по крайней мере, у епископа я это видел. Менник такая, и Куксенко, потому что он военный, наверное, ему ближе это понятно. То есть, но вот есть очень, может быть, еще кого-то я не помню, но есть вот те, которые, это данные такое есть. Вот, то есть, это это необычно. Я не знаю, откуда у них они это взяли. Но вот у меня не было до такой степени. У меня больше уважения было все-таки. Но чтобы вставать, чтобы... Я даже им говорю все, вот, допустим, мои иностранные, да, пастор Крис пришло мне в голову. Пастор Крис, допустим, представляете себе, я даже его не приглашаю из Швеции, который ковбой. А он просто слышит, он говорит, нет, я должен поехать. Я говорю, зачем тебе тратить деньги? Он покупает билет для 8 человек, 10 человек, 20 человек. Потому что наш пастор Сандей, у него праздник, или у него день рождения, или... Я говорю, зачем тратиться? Я всегда...
Не потому что экономия. Это просто, я просто думал, что это не логично. Ну, моя голова, короче, стала мне мешать, получается. А? Ну, прагматично, о, молодец. Прагматичность, значит, начинает включаться. И это стало, ну, и я вспомнил его. Пастор Крис всегда это делает. С тех пор, как мы познакомились, не пропустили ни одной годовщины. Причем с командой, с подарками, с честью, почестью. Вот слово почестью. Вот у Алексея Алексеевича что-то тоже такое есть. Но откуда у него есть, я не знаю. Вот есть такие люди, которые имеют у кого-то, ну, я не знаю, откуда-то у них это что-то есть. Но у меня есть уважение, есть почтение, но я не понимаю до такой степени, о чем вообще речь идет. А потом я говорю, дайте мне еще больше пример. Я хочу въехать в это, я хочу въезжать в это. Я не понимаю, о чем. Он говорит, и я сам задал вопрос. Может быть, вы сейчас сами не поверите в это. Раньше я ездил в Америку, может быть, в год 8 раз. Из этих 8 раз заезжал к апостолу Тофу домой только 1 раз. Когда я его запланировал. Раз в году. Все. Остальные могу звонить, могу не звонить. У меня программы. Мне сейчас уже стыдно. Сейчас, раньше тогда было это прагматично. Я думал, что это нормально было. Сейчас уже мне даже стыдно вам это признаться в этом. А он говорит, что если ты посчитаешь человека, ты не можешь приехать в город и не звонить. И вдруг я вспоминал моего брата. Я не представляю себя, родного. Я не представляю себе, что я поеду в Москву, и я ему не позвоню. Я не представляю себе, что я приеду в Нигерию, и родным не позвоню. Даже если я не к ним еду. Я сделал все, чтобы с тобой встретиться. Где я утерял это тогда? Куда ты это утерял? А я это допустил, эти вещи. Он говорит, если ты едешь в город или в страну, где твой лидер, или твой пастор, или твой отец, это твое первое дело, с аэропорта, даже до того. Не потому что есть планы, как я думал. Не потому что программа какая-то там есть, или что. Просто честь, дать честь человеку. О май гад, to honor. To honor. Вот это, вот доктор Андура, встаньте, пожалуйста. Это друг, лучший друг моего брата. Старше меня, так как мой брат, наверное, на 10 лет. И он доктор наук, медицинских наук. И он, потому что он знает, что я пастор. Я младший брат для него. Как он ко мне относится? Я даже от него убегал. Я думал, что не надо. Мне всегда было неудобно, когда даже меня называют отец, или вот Владислав говорит, отец, Плотников, отец. Я говорю, зачем? И он honor, я видел это в нем. Я поехал в Москву, был сам в Москве, он группе порядка бегает. И люди не знают, кто он такой. Это не просто кандидат наук, это доктор наук. Я тоже готов это делать. Но я больше как протокол, или как вам сказать, то, что надо делать в это время. А моя жена знает меня, и вы тоже меня уже знаете. Если что-то до меня дошло, я иду, и 3 месяца после того, я только изучал эту тему. Что такое honor? Что такое honor на английском? Я все слово, которое в словаре, в энциклопедии, в интернете, я все 3 недели мне это заняло. Я все перерезал, как мы говорим. Перерел все. Выкачал все. И всю Библию прочитал и изучал слова Ахон. На сегодняшний день я имею около 100 проповедей уже на этой теме. Я в шоке. Я по-другому начинаю видеть Библию, читать Библию. Я в шоке. Я говорю,: Господи, как ты мог терпеть меня столько?
Даже на апостольском я сейчас признаюсь в этом. И я признался апостолотов в этом. Я говорю, епископ сделал какой-то поступок. И другие. Он сначала сделал. Он читал слово об отцовстве. И говорил об этом. А я стоял в стороне, я говорю, что ему можно. Он отец посольства Божьего. Он епископ. Но я просто, пастор Сандей, мне это не надо, чтобы... пускай он учит, потому что это надо. Пускай учит об этом, потому что это для всех, пригодится. Но я думаю, мне это не надо, я не буду об этом говорить. Пускай ему это надо. Ему за 50, а мне неудобно, короче. Скромность такая была. А потом он стал на колени, епископ сам. А он старше меня. Я ему апостол отцов это рассказываю. Я говорю, что всякий раз, когда я хочу их поднять, вот так, я говорю, не позорьте меня. Я всегда так чувствую внутри. Я не понял, что это у меня недоразвитие в этом плане. Я слишком откровенно говорю, нет? Поэтому не век, где ты можешь об этом говорить. Но это потрясение, которое у меня было. После годовщины 3 недели у меня было как своего рода уединение. Изучаю только эту тему. И я Библию Иисуса начал понять по-другому. Андрей Напилук стал делать это в последнее время тоже. Приезжает, покупает продукты, ко мне домой и начинает приходить отец. Потому что у него отец умер. И говорит, что вы мой отец. И начинает приводить. Я не понимаю, я думаю, он просто хороший парень. Потом, когда я стал это изучать, я говорю, Боже мой, я понял теперь, почему Украина находится в дебре, который находится. Потому что я сам стал украинцем. Не членом царства. Потому что в Африке это есть. Вот африканцы, у них все есть это. Я помню однажды, вот, сам с университета, они были у меня дома. И когда они уходили, они говорили, пастор Сам, они говорили, помолитесь за нас. И они стали на колени. И там был Баканов, Леон. Вот, ты правильно говорю? И другие пасторы там были. И потом, когда они ушли, они помолился за них на колени, но они такие благоговейные стали на колени. Мы тоже стоим на колени, но они такие благоговейные стали на колени, принимали эту молитву. Я не знаю, ты был там или кто-то там тоже был. Что Баканов после этого по мне, король говорит, пастор, что-то есть у этих африканцев, чего у нас нет. Я говорю, а что ты имеешь в виду? Он говорит, посмотрите, как они принимали благословение от вас, как они стали на колени. Ну, как они, какое-то благоговение. По-моему, этот Антон тоже мне говорил об этом, а другие африканцы, которые у них есть. Правильно ты мне говорил? Что есть африканец какой-то у вас в церкви, или что который такое благоговение, что у нас этого нет, мы это не знаем. То есть и он мне об этом говорит, что у них такое благоговение к вам, а мы просто говорим, что это наш пастор. Ну, мы тоже уважаем, но у этих людей что-то есть. И потом я ему говорю, что вот этот молодой человек, 20 чем-то, вот этот, пастор Сам. Сейчас уже до 500 человек у него в церкви, африканцев и других из разных стран, иностранных студентов. А студентов мало же здесь. Чтобы 500 из них, может быть, 2500 сделать членов церкви, это такая благодать должна быть. Вот откуда благодать приходит. А мы пашем, поте лица, вместо благодати трудимся. И я хочу вам сейчас сказать мое первое откровение и понимание. Когда апостол Толф уехал, я каялся. Я сейчас звоню ему каждую неделю. А раньше, вы знаете, как я раньше делал? Звонить только по поводу, по делу. То ли праздник, то ли, что какой-то вопрос надо решать и так далее. Я говорю, значит, я могу вам просто звонить, вот ни с того, ни с сего. Он говорит, это то, что должен делать? Это то, что должен. Я говорю, все, конечно, я все равно забил в расписание, но это уже лучше.
Но все равно надо была система использовать. Потому что я еще не уверен, что получится автоматически. Но я сел и 3 недели верил, выкопал все, и я понял. Мое первое откровение, что такое почтение в служении Иисуса. Об этом я хочу вам говорить сегодня. Роль почтения, чести, хана в служении Иисуса. Если вы не будете больше меня слушать никогда в жизни, послушайте это слово. И это изменит нашу результативность. Я поэтому пригласил вот молодых людей из Московского клуба сюда, потому что я увидел, что у них это есть. Они здесь не должны быть ни по каким критериям, потому что задаток есть. Света, будем теперь говорить по-английски. Или не надо по-английски. Should I speak in English or I shouldn't? Continue in Russian? Тогда ты будешь считать мне только. Исход 20:12. Пишите, пожалуйста, а ты считай. Это самое известное местописание. Исход 20:12. Исход 20:12. «Почитай отца твоего и мать твою, чтобы продлились дни твои на земле, которую Господь Бог твой дает тебе». Еще раз. Исход 20:12. «Почитай отца твоего и мать твою, Почитай отца твоего и мать твою». Чтобы продлились... Не. Видите, как мы читаем? Мы не задумаемся. Мы не задумываемся. Мы не задумываемся. Посчитай отца и мать твою. Посчитай. Посчитай. Идите исследуйте это слово. Вы получите такое же отношение, как откровение, как я получил. Дай мне попить. Чтобы дни что? Чтобы продлились дни твои на земле. Чтобы продлились дни твои на земле. Это есть закон для земли, для существования. Это условие для существования на земле. Дальнейшего существования на земле невозможно. Можно как-нибудь существовать, но это будет всего лишь существование. Это не будет наслаждение на земле. Для всех, кто хотят прожить на земле, это условия выживания на земле. Бог знает, что он говорит. Следующее. Малахия 4:6. Малахия 4:6. «И он обратит сердца отцов к детям, и сердца детей к отцам их, чтобы я, придя, не поразил земли проклятием». Епископ, вот это откровение, которое Бог дал нам с этого апостольского поста, оказывается, это точно Бог. Помните, что на конгрессе об отцовстве тоже точно Бог. Бог так сильно начал говорить. А потом, Бенни Хинн приезжал сюда в страну, и какой-то пастор был из Африки, который я не воспринимал, потому что он слишком много говорит об этих вещах. Но у него крайность другая есть. Но когда он здесь был, он не о крайности говорил, он просто говорил об отцовстве. То есть везде Бог, это последнее время. То есть последнее время до пришествия Иисуса Христа, он обратит сердце отцов, это правильно, Бог нас ведет. Он обратит сердце отцов, сыновьям, и сыновей к отцам. То есть тема отцовства должна стать краеугольной темой для всех нас. И честно, пастор Виктория, когда вы всегда говорите дом отца, мне где-то всегда было неудобно. Потому что у вас это тоже почтение есть. Невероятно откуда. То есть какая-то дистанция, почти какое-то отношение у них другое что-то. И я не понимал это дом отца. Но сейчас я начинаю по-другому это видеть. Следующее местописание. Как Иисус на это смотрит. Вот это тоже меня порвало вообще. Евангелие от Иоанна 8:49.
Евангелие от Иоанна 8:49. Иоанна 8:49. Иисус отвечал: «Во мне беса нет, но я чту Слушайте, Отца моего». когда вы начнете чтить Отца по-настоящему, люди начнут говорить, что вы бесноваты. Ты уже потерял голову. Даже на Иисуса так сказал. Это безумие для людей мира сего. Но он на него так и говорит. Он говорит: но мне беса. Это вы что-то не понимаете. Это вы что-то не понимаете. Но я как раз у меня все в порядке. Я как раз в порядке. Я не бесноватый. Я наоборот, послушайте, что со мной происходит. Что он сказал? Я чту. Вот это слово «чту Отца моего». Мы часто с вами используем его. Не, по-русски, вы мне скажите. Мы часто по-русски говорим это слово. Если это слово, теперь поисследуйте это слово в Новом Завете, в служении Иисуса, вы будете в шок через каждое слово. И говорю: Боже, как мы отступили так далеко, как мы упали так низко. Если Иисус одно какое-то, это то же самое, вот это слово, оно используется Иисусом так же часто, как слово «любовь». Как слово «любовь», как слово «заповедь» и слово «чтить», оно на одном уровне Иисус их использовал. А у нас пропало вообще с лексикона. Вот почему пробуждение сейчас есть. Только в тех странах, где этот почет остался. Исследуйте в интернете. Только в тех странах, где еще есть трепет и благоговение к отцам, только там есть пробуждение. Европа уже все. Почет ушла, движение Божье прекратилось. В Америке еще осталось где-то. Но там, где она уже ушла оттуда, тоже движение Божье прекратилось. И там, где уходит, как в Америке, там тоже движение Божье уходит. Но поедете в странах Африки, Азии, Южной Америки, где еще есть это очень сильно, там движение Божье сильное. Там, где сильнее пошел, там, потому что написано, потом я нашел, говорю, я же знаю это наизусть. Где Бог говорит в псалмах, первый царств или, какое-то царство, говорит: кто чтит меня, того я почту. Оказывается, небо чтит пробуждением, движением своей, славой своей, своей репутацией, своим достоинством. Бог небо чтит только те, у кого есть почет. Я говорю: ты что? Именно то же самое слово. И Бог мне так потом открыл и говорит: слушай, грех Каина и Авеля, помните Авеля и Каин, да? Грех Каина заключается только в одном. Он принес жертву. Он принес жертву. Авель принес жертву, и Каин принес жертву. Они оба принесли жертву. И я до сих пор никак не могу уловить. Что же он не так сделал? Кто-то говорит, потому что это он не животное убил. Нет, отношения почета не было. Это было грех благоговения. Отсутствие благоговения. У меня есть проповедь об этом. Я использовал это слово Анна на английском, но я не понимал о чем. 10 лет тому назад я еще читал проповедь на это по поводу Каина. Но на уровне откровения только. Но на уровне практики вообще не понимал, о чем речь. Еще раз читаю вот это, что Иисус сказал. Иисус отвечал: во мне беса нет, но я чту Отца моего, а вы бесчестите меня. На английском вот это «я чту Отца моего», слово следующее говорит: а вы не чтите меня, или вы на противоположность, это бесчестите, да? Это то же самое, да? Вот бесчестите меня. Либо ты чтишь, либо ты чтишь, либо, видите, мы насколько не привыкли к этому. Либо ты чтишь, либо ты бесчестишь. Одно из двух. Я стал на колени еще раз перед апостолом, говорю: как вы терпели? Вы это все знали? Он говорит: да.
А я говорю, вот почему он такой благородный. Я говорю, а как вы это терпели все эти годы? Я думал, что с ним происходит? Он неужели не знает? Он говорит, он сам не мог понять, что я не знал. Я говорю, я здесь живу, никто это не знает. Даже слова этого нету у нас, почти странно. Он говорит, Бог должен бы тебя оставить здесь, чтобы это откровение пришло до того, как церковь могло пойти на новый уровень. Малахия 1:6. Малахия 1:6. Сын чтит отца, и раб господина своего. Если я отец, то где почтение ко мне? О, еще раз скажи. Сын чтит отца. Все. Что? Сын чтит отца. Еще раз. Сын чтит отца. Я не слышу. Сын чтит отца. Первый раз я понял то, что имел в виду, когда пастор Наташа говорит, я это всегда не воспринимал, ненавижу это слово, тупое послушание. Оказывается, все, если отец, и я ему говорю, что еще, апостол Толфа? Какие еще примеры? Он говорит, если отец говорит, сын должен молчать и слышать. Я говорю, где это? Ну, где это написано? Я говорю, в протоколе. Он говорит, не протокол, это... Я думал, где это... Ну, а я думал, я у него спрашиваю, а где это протокол написано, чтобы я мог знать? Я говорю, законы путеводителя, как Христос, хотя бы до того, как дойдет, чтобы я тебе по каким-то протоколам. Он говорит, нет, это ты должен получить это, ты должен внушить себя это. Когда отец говорит, сын должен молчать и смотреть в рот отца. И не говорить, ну, в другом месте, или болтать, или, ну, валять дурака какие-то, или что-то, ну, по телефону говорить, или что. Это есть то, что Иисус говорит, а вы без чествуете меня, или как? Без честите меня. А вы без честите меня, да? Вау! Лишайте честь. Значит, себе оттуда лишаешь честь. Я говорю, что еще должен делать? Он говорит, отец, я думал, что я думал, я сейчас между нами, да? Я думал, ну я же уже 10 лет или сколько. Мы даем десятину из церкви, от себя. Мы всегда приносим, апостол Тофу. Билли нисколько лет подряд, когда мы в год давали ему, наверное, где-то до $4 миллиона в год. Десятина это самое. И я думал, ну, это достаточно, ну, это же, я так что я думаю. Да, он говорит тоже об этом, а я думал, что это уже этим все сказано. А он говорит, нет, это тоже, он говорит, и я потом это нашел. Физически, это одно из, молодец. Это одно из. Дети должны, он говорит, даже если у тебя 10 копеек, ты должен взять копейку. И говорит, папа, мама, вы меня воспитали. Все, что я имею, я обязан вам. Ты должен, а если я бедный, даже если ты беднейший из бедных, ты должен это делать. Через это Бог тебя поднимет. Если я, как-то, сын должен... Сын чтит отца. Все. Это не обговаривается вообще. Должен. Сын должен чтить отца. Этим все сказано. А я понял, что я это делаю для своей мамы. Или своей, родителей жены тоже я это делаю. Как зарплату я им даю, выделяю каждый месяц. И я делаю это в отношении духовного отца тоже. Но это больше как хорошее дело я делаю все. Есть все, это вообще не оспаривается. Помните, епископ, я настаивал, вы сказали, что это правильно, чтобы наши церкви приносили десятину. Это хорошо, нужно, чтобы они участвовали в проектах церкви, центральной церкви, они чтут, они должны это делать. А я говорю, нет, пускай это будет добровольно. Я теперь каюсь, и перед вами тоже. Потому что в нашем посольстве Божьем мы не принимаем десятину от наших людей, которые под нами. Потому что мы думаем, я всегда говорю, нет, пускай это будет не
не обязательно, и не финансовые отношения нас связывают. Нет, если человек не дает финансы, он не чтит, он не сын, он не родственник даже. Я шукаюсь перед вами тоже, потому что это не ваша вина, это моя вина. Потому что это я так ставил вопрос. Я думал, что это как кому открыто. Это просто как, добровольно, короче. Я каюсь. И столько, сколько лет епископ является епископом, я это мешал ему это довести до конца. Потому что я не понимал епископ. Теперь нам все это придется сейчас разгребать. И все это восстанавливать. Сын должен что? Все. Это той главе, где он говорил о десятине. Потом он пишет дальше. В этом же, считай до конца этого стиха. Сын чтит отца и раб господина своего. Если я отец, то где почтение ко мне? И если я отец, где почтение? Потом он уже на 3 главе стал говорить о десятине и так далее. Все, это форма почтения, ты должен чтить. Все. Если я отец, где твое почтение ко мне? Все. Он сам установил, сам Бог установил это все, действительно только как все. Причем из благоговения. Я каюсь перед апостолом, потому что я думал раньше, что я делал, одолжение какое-то. То есть большое, десятина, да? Жесть, как будто это жесть от меня. Я говорю, Боже, я потерял свои награды. Сколько уже потерял, я не знал. Я же терял награды таким образом. Если у меня, не думал так, я прогонял этот месяц от себя, но где-то оно чуть-чуть где-то там было. Оказывается, это мне надо было. Чтобы Бог не бесчестил меня. Боже мой. Господи. Чтобы отвернуть бесчестие. Я помню, как Андрей, Иван и так далее, они приезжали, чистили обувь, одевали, гладили. Но я просто, это потому что у них служение помощников и все. Они сами организовали это. Это потому что у них служение. Нет. Это вопрос счастья. Помилуй нас, Господь. Мой первый урок у Иисуса относительно счастья. Первый. Евангелие от Иоанна 14:7. Есть у тебя? Если бы вы знали меня, то знали бы и отца моего. Слушайте, сын должен знать своего отца. Слушайте так. Смотрите, считайте Иисуса. Он всегда так заявляет об этом. Помните, ребята, как Иисус относится к отцу? Послушайте, как он сейчас говорит. Отца моего. Отца моего. Теперь, пастор, епископ, я каюсь еще раз о том, что слово «отец» я тоже препятствовал это. Я препятствовал. И я, это каким-то образом уходил от этого. Потому что я всегда думал, неудобно. Нет, у нас только отцовская церковь. Отцовская сыновская церковь сегодняшнего дня. Потому что только таким образом мы сможем воспринимать Бога Отца. Все. У нас только это одно отношение только. Отцовское сыновское отношение. Да, я знал, что Владислав всегда мне это говорит, но я всегда думал, нет, я не понимал. Только отцовское сыновское отношение. Сын должен знать, это обязательство мое. А я знаю моих людей, моих пасторов, которые боятся меня, пугаются, приближаются ко мне. Нет, сын должен знать, это его обязательство, это его обязанность. Сын должен знать отца. Читай дальше, пожалуйста, читай до 11 стиха. Если бы вы знали меня, то знали бы и отца моего, и отныне знаете его и видели его. Филипп сказал ему:
«Господи, покажи нам Отца, и довольно для нас». Иисус сказал ему: «Столько времени я с вами, и ты не знаешь меня, Филипп? Видевший меня...» Видите, какой Иисус огорчился? Он знал его как Иисуса. Он знал его как учитель. Он знал его как раби. А он знал его как господин, учитель. Но он не знал его как отца. Иисус так огорчился, что... Дальше что? «Видевший меня, видел Отца. Как же ты говоришь, покажи нам Отца? Разве ты не веришь, что я в Отце и Отец во мне? Слова, которые говорю я вам, говорю не от себя. Отец, пребывающий во мне, Он творит дела. Верьте мне, что я в Отце и Отец во мне. И если не так, то верьте мне по самим делам». Все его усилия Иисуса в том, что если вы говорите, что вы со мной уходите со мной, вы мои ученики, вы следуете за мной, вы должны познать Отца. Все, сын должен знать Отца. Сын должен знать Отца. Это твое обязательство. Ты должен прилагать усилия, ты должен делать что угодно. Поэтому я звоню апостолу Тофу. Он в церкви, он дома, он где. Я говорю, дайте мне все ваши телефоны. Я ему сейчас, в обязательном порядке, неделю не должен пройти, чтобы я ему не звонил. Что мне сказал, мне ничего сказать, просто все, я должен. Сын должен знать это. И он начал мне рассказывать такие вещи. Каждый раз, когда я звоню, я говорю, Боже мой, сколько я терял. Второй мой урок у Иисуса по поводу почести и счастья. Евангелие от Луки 9:28. После сих слов, дней через 8, взяв Петра, Иоанна и Иакова, взошел на гору помолиться. Дети, сын должен стремиться быть возле отца. Это как я поехал в Америку и даже не звоню. Не то, что приехал. А он мне сказал, слушай, если ты действительно есть человек счастья, тебе каждый раз, если у тебя 18 поездок в Америке в год, каждый из 18 раз ты должен приехать сначала к отцу. Я говорю, Боже мой, я не в плане. Я в панику ударился. Я говорю, слава тебе, Господи, я вообще никуда могу пока ехать. Я говорю, все, снимают меня это самое, я направляю в одно, короче, вы уже знаете, куда я еду. Я-то не понимаю. Я думал, что это неразумно, не целесообразно, видите. Умным стали, нерационально, умными стали. Оказывается, сын должен стремиться. Это должно быть твое стремление. Читай дальше. И когда молился, вид лица его изменился. Если бы они не стремились быть с ним, они не были с ним там, они не переживали славу. Есть определенная слава Отца, который на тебя не перейдет, пока ты не будешь стремиться быть возле. Помните история Иисуса Навина и Моисея? Он стоял там 40 дней возле Моисея, он не оторвался от него. Помните ситуацию Елисея и Илия? Он не оторвался. Счастье дает человеку стремиться быть с отцом. И никто тебя не может отбить охоту. Это как мне однажды сказал епископ или кто-то, что от вас, пастор, никто меня не отбьет. Пускай меня все прогоняют палками, никто от вас меня не отбьет. Враги, друзья, никто не отбьет. Это то, что сын говорит. Дальше считай. До 11, до какого я сказал? До 30 считай. И когда молился, вид лица его изменился, и одежда его сделалась белою, блистающую. И вот два мужа беседовали с ним, которые были Моисей и Илия. Явившись во славе, они говорили об исходе его, который ему надлежало совершить в Иерусалиме. Петр же и бывшие с ним отягчены были сном, но, пробудившись, увидели славу его и двух мужей, стоявших с ним. Спасибо. Теперь Евангелие, следующий пункт, третий пункт. Евангелие от Иоанна 14:12.
Истинно, истинно говорю вам, верующий в Меня, дела, которые творю Я, и Он сотворит, и больше сих сотворит, потому что Я к Отцу Моему иду. И дальше. И если чего попросите у Отца во имя Мое, то сделаю, да прославится Отец в Сыне». Видите, у него была такая уверенность в Отце, что ради меня Отец что угодно сделает. Ради меня Отец что угодно сделает. Для вас, ради меня, от моего имени, обратите к Отцу. То есть он имел уверенность в Отце, уверенность в репутации Отца. Он имел уверенность, поэтому я это на английском, и в авторитете Отца. Он имел уверенность в чести Отца, в характере Отца. Он говорит, вот если вы от моего имени, Отец вам даст. Если вы, Отец вам это сделает. Отец мой, Отец мой, от моего имени вы больше сделаете, потому что я иду к Отцу. Отец мой позволит вам это сделать. Отец мой это сделает. Вы пошлите меня, вы последуете, Отец мой вам даст. Это самое, Отец, не в себе даже, Отец мой. У него такая уверенность, что Отец сделает то, что в репутацию Отца, в характер Отца, достоинство Отца, в уверенность такая сумасшедшая в Отца. Вот что такое сын. Это я уже у Иисуса говорю. А я это все увидел, я думаю, это только Иисус такой. Оказывается, он требовал каждого сына к Отцу, каждому Отцу. Если даже у Иисуса только такой, я же его сын, я же его последователь. Я должен стремиться быть такой, как он. Именно когда сын имеет такое отношение к Отцу, дела, которые я делал, я как сын тогда сделаю такой сын. Чудеса и знамения приходят в жизнь людей, которые умеют чтить Отца. Отец даст им сделать больше работы, больше дел, чем он сделал. Только потому, что они умеют чтить Отца. Потрясающе. Четвертая истина. Четвертый урок, который я научился. Евангелие от Иоанна 14:13. 14:14. «Если чего попросите во имя Мое, Я то сделаю». 13-14 стихи. Евангелие от Иоанна 13-14 стихи. «И если чего попросите у Отца во имя Мое, то сделаю, да прославится Отец в Сыне. Если чего попросите во имя Мое, Я то сделаю». Чтобы прославился кто? Отец в Сыне. Сын ищет славу Отца. Сын, он только ищет все, что может прославить Отца. Он делает и ищет все, что может прославить Отца. Сын ищет и сам делает то, что может прославить Отца. И когда некоторые люди выступили сегодня с апостольского, по-моему, Миля Анатольевна, еще кто-то, я это все где-то проскачивал везде. Кто-то говорил, пастор, это не моя церковь. По-моему, это Лариса Новак или кто. Это ваша церковь, которую вы мне доверили. То есть, сын ищет славу Отца. Я всегда слышал, как Потапаева всегда это говорила. Но я думаю, она уникальная, может. То есть, но вот все сыновья должны так себя вести. То есть, он ищет не себя славу принимает, он ищет славу Отца. Следующий урок, который я у Иисуса. Слушай, если сам Иисус такой был, я говорю, где мы были? Где мы что, спали или что ли? Евангелие от Луки 2:40. Младенец же возрастал и укреплялся духом, По 42. исполняясь премудрости, и благодать Божья была на нем. Каждый год родители его ходили в Иерусалим на праздник Пасхи, и когда он был 12 лет, пришли они также по обычаю в Иерусалим на праздник. Это настоящий сын идентифицируется с Отцом публикой. Публичное прославление Отца. Он идентифицируется с ними публикой. Или на публике мы говорим.
на публике. То есть он сын должен идентифицироваться. Я сейчас слышал, первый раз я слышал, как Фарес говорит по-русски, выступает. И сегодня стоян говорит, что мой отец, что-то мне вдруг стало приятно. И я понял, на чем Иисус и Отец. Настоящий Отец должен на публике выступать и говорить об Отце. Идентифицироваться с Отцом публично. Следующее. Евангелие от Иоанна 10:29. Отец мой, который дал мне их больше всех, и никто не может похитить их из руки Отца моего. Какой я сказал? 30-й? 30-й тоже. Я и Отец одно. Я сколько раз это слышал сегодня. Кто-то тут это говорит. Я и Отец одно за одно. Что-то такое я слышал. Да, с пастором Сандис за одно. Вот это то, что Иисус говорит здесь, да? То есть, как я это назвал? Отец мой, 29 считай. Отец мой, который дал мне их больше всех, и никто не может похитить их из руки Отца моего. Спасибо. Отец мой, который дал их, что? Мне. Сын осознает, что все, что у него есть, это благодаря Отцу. Вот пишите это. Он себе не приписывает ничего. Это кто-то мне это сказал недавно. И говорит, слушайте, даже пастор Сандей, по-моему, кто это говорит на ретрите, по-моему, Степанович. Он говорит, даже если вы никогда не дали мне копейки, никогда не били у меня в церкви, даже не дали мне одного человека, чтобы начинать, даже я ничего бы, благодаря тому, что я от посольства Божьего я взращивал, где-то другое я бы не это не имел. Все, что я имею, я бы не имел. Это то же самое, как... То есть, если вы меня... Ну, епископ, или кто сказал сегодня, или пастор Надежда, или кто-то все говорили, если вы меня нам не обучали, не родили бы, не дали бы путевку, мы бы вообще... Ну, а мы это забиваем часто. Мы это часто забиваем. Вы кто из вас знает, что мы часто это забиваем? И тогда приходит гордость. А сын, чтобы не попасть в эту гордость, он никогда за себя вообще не говорит. Все, что я имею, сам Иисус. Хотя он троица. Иисус же сын, Бог Отец, Бог Сын. Он Бог тоже, он равна вроде бы. Но представьте, как он нас учит, он ради нас это все делает. Не ради себя. Он троица Божества. Он все, что делает на земле, как пример для нас только. Он говорит, все, что я имею, все, что дал мне Отец. Он постоянно о нем говорит. Это Отец дал мне это. Это благодаря Отцу я имею это. Это благословение Отца действует во мне. Это не я что-то делал. Это когда-нибудь это появится у нас посольство Божие или нет. Следующий урок. Евангелие от Иоанна 14:28. Кто из вас теперь уже точно поверит, что пастор Сандей изучал эту тему? Я 3 недели рел все, что можно только рел. И я в шоке, как будто я Библию никогда не читал. Евангелие от Иоанна 14:28. Вы слышали, что я сказал вам? Иду от вас и приду к вам. Если бы вы любили меня, то возрадовались бы, что я сказал, иду к Отцу. Если бы вы любили меня, вы бы обрадовались, что я иду к Отцу. Отец! Потому что что? Ибо Отец мой более меня. Поэтому, если Отец меня позвал, вы бы обрадовались, опустили бы меня с радостью. Потому что величие зовет меня. На английском написано, ибо Отец мой
величественный и более достойный славы, чем я. Поэтому вы бы обрадовались, что я к нему иду. Он, ему вся слава, ему все принадлежит. Сын превозносит Отца. Превозносит Отца над себе. Он постоянно подчеркивает превосходство Отца. Сознательно, целенаправленно. Иисус, можно сказать, рассердился на этих людей за то, что они огорчались, что он уходит. Он говорит, вы что, не знаете, куда я иду? Вам надо наоборот. Он подчеркивал Отца. Мы даже сегодня, порой, мы даже об Иисусе еле-еле упоминаемся, только о себе. Не то, что об Отце. У нас проблема. А если мы человека не можем вот так чтить и чествовать, так тем более Бога, которого мы не видим. Следующее. 1 Коринфянам 16:1. При сборе же для святых поступайте так, как установил в церквях галатийских. Второй. В первый день недели каждый из вас пусть отлагает у себя и сберегает, сколько позволит ему состояние, чтобы не делать сборов, когда я приду. Хана или шесть или пашот выражается также в финансовых эквивалентах, измерениях. Если мы посчитаем Отца, мы финансами будем служить. Представьте себе, зачем Богу нужно было сказать, хорошо, вы можете есть все в Эдемском саду, но вот только это не есть это дайте мне. Он ищет и он ищет шесть, они ждут меня или нет. Они будут, зачем он поставил это завет там, или заповедь там? И только это вопрос шести. Зачем он говорит, принесите мне десятину? Это не он ищет знать, насколько у нас шесть есть. Финансы, которые мы посчитаем отцу и так далее, показывают, насколько мы чтим или не чтим. Следующее. Чтим или чтим? Чтим. Следующее. 10 или сколько пунктов я уже вам дал? 9 или 10? Окей. Евангелие от Иоанна 14:31. Но чтобы мир знал, что я люблю Отца, и как заповедал мне Отец, так и творю. Встаньте, пойдем отсюда. Потому что для того, чтобы мир узнал, что я люблю Отца. Потрясающе. И потому что, чтобы мир узнал, что он мне заповедал делать то, что я делаю. Я хочу, чтобы мир знал, что не я самозванец, что Отец меня послал. Что он мне дал заповеди, которые я приношу. Следующий пункт. Настоящий сын делает все, побуждаемый любовью к Отцу. Он служит, жертвует, потому что он любит Отца. Он хочет принести честь Отцу. Он любит Отца. Давай я скажу на английском, я переведешь. A son is driven by his love to the Father. He wants to prove his love to the Father to the world. Сын водим его любовью к Отцу. Он хочет доказать свою любовь к Отцу всему миру. Как? Движимый. Сын движим своей любовью к Отцу. Он хочет доказать свою любовь к Отцу всему миру. Еще раз. Сын движим своей любовью к Отцу. Он хочет доказать свою любовь к Отцу всему миру. Он хочет дать всему миру знать. Вот мой Отец. Посмотрите, как я его люблю. Вот то, что я готов для него сделать. Уходим отсюда, говорит. Я хочу, чтобы весь мир знал, что я хочу только Отцу угождать. Я хочу, чтобы весь мир знал, что это Он дал мне заповедь, которую я исполняю. Уходи мы ходим от всего мира, от дела мира. Он говорит, мир этот ничего во мне не имеет.
Он уходит от вещей мира сего. Он уходит от всякого соблазна. Он уходит от суеты мира, чтобы угодить, чтобы доказать его любовь к Отцу. Чтобы доказать его любовь в заповеди. Чтобы исполнять заповеди Отца. Уходит от всего прочего, чтобы потрясающе. Уходим отсюда. Я хочу идти доказать миру, что я движим любовью к Отцу. Я не понимал эти все вещи. Я говорю, Боже мой, я вообще тебя не чтил, отпустился к уединению. Это все, Боже, как протокол уже превратилось. Я говорю, все, я начинал христианскую жизнь по-новому. Мою. Я говорю, я сделаю все, чтобы все, которые подо мной, знали и Бога вот таким образом, как Иисус его знает. Вот таким образом. Уже заканчиваем. Следующее. Сын, я так и не, я забыл написать это место писания, но вот здесь пишите. Сын, это Иисус, это много места писания. Сын всегда ищет доказательства, чтобы не оправдать, или to justify, to утвердить дела Отца. Он ищет, он подбирает, он собирает факты, доказательства, чтобы утвердить, чтобы подтвердить дела Отца, волю Отца. То есть он делает чудеса, допустим, говорит, я пришел не исполнить свою волю, но волю Отца, пославшего меня. И говорит, что чудеса, которые вы видите, это потому что Отец, я исполнял волю Отца. Вот подтверждение вам. Он подтверждение ищет, доказательства волю Отца. Он доказатель. То есть, потому что действия Отца не всегда люди понимают. Даже дети не всегда понимают действия Отца. Но сыновья эти объясняют действия Отца своими доказательствами, своими фактами. Но понятно, то, что я сказал или нет. То есть они на то и сыновья, что они дети не понимают, раби не понимают, тем более, раби вообще не понимают. Но сыновья, они не находят упреки, не находят, вот как вот сам сказал, не находят доводы, чтобы сказать, что вот он не прав, я тоже не понимаю, что он так сделал, а? Но как он мог себя так вести? Ну, я-то не понимаю, я бы так себя не вел. Ты кто? Ты, конечно, так себя не вел, потому что ты не Отец. Он так не говорит. Он говорит, давай найдем объяснение. Давай найдем доводы. Давай найдем доказательства. Он ищет доказательства действия. Объяснение действия, факты для действия Отца. Как? Это другое чуть-чуть. Это здесь он оправдывает через факты, он объясняет. То есть он говорит, посмотрите дела Божьи. Вы не верите мне, что я от Отца, что я делал дела Отца. Посмотрите то, что Отец через меня делает. Не я делал, Отец делает. Посмотрите, верьте в Него. Вы не верите, вы верьте в Него, потому что вот эти, видите, чудеса эти, которые были. Видите, дела, которые происходят. Вот он обоснование, да. Аргументирует действия Отца. Он находит аргументы. Как? Через себя, да. Он, аргументы, доказательства, дополнительные доказательства доходит для действия Отца, чтобы люди могли понять Отца лучше. Следующий пункт. Евангелие от Иоанна 8:42-43. Иисус сказал им, если бы Бог был ваш Отец, то вы любили бы Видите, меня. как он говорит, если бы Бог был ваш Отец, через честь, через подсчет благоговения можно определить, то с дитё Отца и то не дитё Отца. Посмотри, Боже мой. Если бы мой Отец был ваш Отцом, я бы узнал по вашему поведению, Считай, еще раз. Иисус сказал им, если бы Бог был Отец ваш, то вы любили бы меня. Представьте,
Кто у нас наполненный церкви? Какие люди? И мы виноваты. Я виноват, потому что мы не учили этому. Я не учил этому. То вы любили бы меня, Дальше. потому что я от Бога и шел и пришел. Ибо я не сам от себя пришел, но Он послал меня. Почему вы не понимаете речи моей? Потому что не можете слышать слова моего. Вау. Слушайте, напишите следующее. Сын прославляет Отца, приносит славу Отца, прославляет Отца, ищет славу Отца. Если бы Отец мой был бы ваш Богом, вы бы любили меня. Он свои дела прославляет Отца. Он озабочен прославлением Отца. Давай я напишу, как я прочту, как я написал здесь на английском. Sons praise their fathers before others. Сыны прославляют своего отца перед другими людьми. No matter how faulty parents or fathers may be, sons look for good qualities and achievements that they praise before others. How faulty. Не важно, чтобы они делали неправильно. Неважно, какие несовершенства есть у его отца, то сын всегда ищет какие-то успехи, какие-то совершенства, какие-то лучшие качества и превозносит их перед людьми, рассказывает о них всем людям. Но кто-то сказал сегодня Ное, то есть сын ищет достойные характеристики или качества отца, и только об этом он говорит публике людям, и хвастается этими. Какие бы ни были другие несовершенства, слабости отца, он не замечает, потому что он не хам. Он не замечает, он не видит, он недостоинство отца, это не его дело. Это не его дело. Его отец того отца увидит, или Бог найдет способ. Это не твоя миссия, это не твое призвание корректировать отца, выявливать, или как вы говорите, выявлять недостоинство твоего отца. Это не твое призвание, никому Бог это не дал. Это то, что Хам на себе взял, на свою голову взял. И заплатился за это, очень сильно. Следующее. Евангелие от Иоанна, 5 глава, 19 по 20 стихи. На это Иисус сказал: «Истинно, истинно говорю вам, Сын ничего не может творить сам от себя, если не увидит Отца Творящего. Ибо то, что творит Он, то и Сын творит также. 20 стих. Ибо Отец любит Сына и показывает Ему все, что творит Сам, и покажет Ему дела больше сих, так что вы удивитесь». Он говорит, сын не может ничего от себя делать. Как это? Он же вторая личность божества. Он не может. Только то, что отец делает для него. Короче, я сам никто. Я сам ничего не делаю. Только вот он тут делает. Как это называется? Он, на английском это называется deflect praise. Он Отклоняет славу или перенаправляет, да. То есть на него направляют славу, да? Или комплименты, или что-то. Он, как? Не. Допустим, вы меня хвалите за что-то, да? Я говорю спасибо, очень благодарен. Но вы знаете почему? Благодаря кому я это? Откуда у меня это? Вот меня кто научил. Перенаправляет славу, да? Или как это? Перенаправляет славу на Отца. Это понятно, нет? То он говорит, хорошо, вы думаете, что я такой красавец? Я это когда-то видел. Билли Шведы здесь. Вот Шведы, они слово жизни, церковь. И там есть Ульф Экман, их старший пастор. И это меня уже просто раздражало так, что я уже не знал, что это. Оказывается, это я не понял что-то. Я не допонимал. Потому что это был такой второй у них там, его зовут Карл Густав, кто-то знает. И
если он будет считать 10 проповедей в день, он 10 раз скажет: я всего лишь помощник, сын моего старшего пастора Ульфа Экмана. Это все, это его слава, это его служение. Он доверен мне. Это 10 раз в день. Я говорю, уже ладно, один раз хватает. Но я уже раздражен. Оказывается, что это я что-то недопонимал. Я говорю, ты же сам крутой. Он говорит, я бы не был крутой. Мы забиваем откуда. Человеческий плут легче сказать, что это я сам уже крутой. Но Иисус, он не поддался этой. Но вы знаете, кто поддался? Люцифер поддался. Потому что слава сладкая. Люцифер поддался. Что это я сам крутой такой. Следующий пункт. Евреям 5:8. Евреям 5:8. Хотя он и сын, однако страданиями навык к послушанию. Представляете? Бог позволил Иисусу пройти страдания. Это не Бог в его силе. Бог всегда исправляет Отца. Бог всегда исправляет Отца. Аминь, как я сказал. Сына. Отец всегда исправляет сына. Отец всегда ругает или не ругает, как-то исправляет, да? Какое еще слово? Кого отец любит, того он наказывает. Сын всегда, отец всегда наказывает сына. Отец всегда исправляет отца. Сына. Отец всегда исправляет сына, всегда наказывает. Но, в чем здесь достоинство? Сыновья, настоящие сыновья, они с благодарностью и благоговением, и с благодарностью воспринимают корректировку и коррекцию отца. Написано в Псалме, что пускай праведник исправляет меня, пусть ударит мне на щеку, это будет как елей на голове моей. Они благодарят, кого отец любит, того наказывает. И сыновья благодарят отца за исправление их. Отцы исправляют сыновей, и сыновья благодарят за исправление отцов. Потому что они видят это как знак любви. Следующее. Сын заботится о старости отца, родителей. Евангелие от Иоанна 19:26. Это то, что мой брат сегодня сказал. Сын, смотри на мать свою, мать, смотри на сына своего. Когда Иисусу пришло время уйти на небо, когда он понял, что он умирает преждевременно, он позаботился, чтобы о Марии была забота. И он отдал Марию Иоанну, любимому ученику, и говорит, что ты теперь будешь сыном для нее, а он будет для тебя мать, она будет для тебя мать. Считаем. Иисус, увидев матерь и ученика, тут стоящего, которого любил, говорит матери своей: «Жено, се сын твой». Да, Потом говорит ученику: «Се матерь твоя». И с этого времени ученик сей взял ее к себе. Давайте это будем делать. И наши духовные родители, и наши физические родители. Вы поняли все? Следующий пункт. Евангелие от Луки 24, с 1 стиха по 6. В первый же день недели, очень рано, неся приготовленные ароматы, пришли они к гробу, и вместе с ними некоторые другие. Но нашли камень отваленным от гроба, и, войдя, не нашли тело Господа Иисуса. Когда же недоумевали они о сем, вдруг предстали перед ними два мужа в одеждах блистающих. И когда они были в страхе и наклонили лица свои к земле, сказали им: «Что вы ищете живого между мертвыми? Его нет здесь, он воскрес. Вспомните, как он говорил вам, когда был еще в Галилее». Сыновья, видите, как они сделали здесь. Настоящий сын чтит память.
pamięć, synowie sztut pamięć ojca. To jest, oni ustanowiło pamiętniki dla ojców. I oni sochraniają pamięć. Вот, będzie правильное слово. Сохраняют память. Видите, Иисус умер, они это самое, но они пошли в его гроб, они убрали, они позаботились о гробе Иисуса, хранили его и так далее. Сыновья, они заботятся о памяти отцов, о памяти. Вы знаете, мы с вами, неважно, мы верующие или неверующие, если мы не постигнем этот урок, Бог знает, что мы уже с вами стареем чуть-чуть, мы уже скоро, наши дети начнут вот так к нам относиться. Наши дети не поймут, если мы не научим это. Физически тоже. Вы знаете, что я понял? Нам с вами нельзя говорить о себе, о своем служении, своих успехах, своих достоинствах, своей славе. Только об Отце разрешено говорить, как Иисус. Мы перенаправляем славу. Сохраняем память, храним память, вернее, Отца. Последний пункт сегодня. Евангелие от Иоанна 8:48. Нет, мы уже читали. Давай 12. Евангелие от Иоанна 12:27. Душа моя 27-29. Душа моя теперь возмутилась, и что мне сказать? Отче, избавь меня от часа сего, но на сей час я и пришел. Отче, прославь имя Твое. Тогда пришел с неба глас, и прославил, и еще прославлю. Народ, стоявший и слышавший то, говорил. Все. Сын, настоящий сын, идет на муки и страдания ради Отца. Терпит лишение, страдания, и что, бесчестие, позор. Надругательством, чтобы хранить честь Отца. Спасибо вам всем.